Донская земля, та самая, которую мы любим. Это захватывающий дух, вольная шире степей, бесконечные рукава рек, невозмутимая озерная гладь, пряный запах лесов и казачьи песни под углу у костра. Это земля, где хранит множество редких природных диковин. На юге раскинулась от края до края область ростовская, наша родная. В ней есть деревни и города. Любить нашу землю мы будем всегда. Вы насытили замок сколько пришли, чтобы вновь говорить о проблемах земли. Пусть услышат нас все, и, конечно, моим бесполезным делам скорее перейдут. Об экологии речь поведем, об этом мы говорим со слезами. Сколько лесов вырубает район, об этом не знаем мы с вами. А знаем мы с вами о том, что цветы исчезают, как тени. Так давайте, друзья, без прикрас, потолкуем сегодня по теме. Вот экология, модное слово. Раньше природа не знала такого. Банки, бутылки в пустыне бросали, в реку отходы и нефть не сливали. Те, кто на свалках сжигают отходы, все отравляют. И воздух, и воду. Наша земля пока что жива, но без защиты погибнет она. Если ты хочешь, чтобы мир стал зеленым, не вырубайте березы и клен. Мы выбираем природу! Чистый воздух и лес, родниковую воду. В каждой капле воды сбереги человека, эту хрупкую жизнь на любимой планете. Конфету съел, и что, малыш, бросаешь фантик? Не глядишь? Пуста бутылка, все испил, а унести не стало сил. Отдохнул на природе!